Привет, дорогие друзья, с вами Андрей. С вами Андрей Ле Классик. И я хочу такую вещь сообщить. Мне некоторые личности писали насчет конкурса. Если будет мне подарок, если я говорю, да, подарок будет. Какой я не скажу, но он будет. И если там будет одно желание, я участвую и все. То есть это подарок не считается. Если подарок будет какой-нибудь, точнее не подарок, если там будет 2-3 участия, типа я участвую там, это от одного человека, от другого я тоже участвую. И от 4-го я тоже участвую. Тогда будут между ними разыгрываться. Все, это все, что я хотел сказать. Ладно, всем удачи и до новых встреч.